Прохладно устно и благоволежи, Господи, судьба Твоя молчи нам. Душа моя, руку Твою войну, закона Твоего не забудь. Положи грешницы в честь мне и от заповедей Твоих не забуди. Наследовав сведения Твоя во век, яко радование сердца моего слуха. Преклони сердце мое, сотворить оправдание Твое в век за воздаяние. Законопреступный, вы ненавидев, закон же Твой разлюбил. Помощник мой, заступник мой, святый на славе сапу я уповал. Уклонитесь от меня, лукавнующие, и испытаю заповеди Бога моего. Заступи меня по славе ситу, мы же буду, не послани меня отчаяния моего. Помози мне, спасуся и поучуся в оправдании Твоих воинов. Уничижилась и вся отступающая от оправдания Твоих, как у неправедного помышления их. Приступающая не пчелався грешной земли, всего ради возлюбив сведения Твоя. Приглади страху Твоему плоти моя, судебу Твоих убоявся. Сотворив суды правды, не предашь меня, обидящим меня. Восприми раба Твоего во благо, да не сотвори с рабом Твоим по милости Твоей и оправданием Твоим научи меня. Раб Твой есть мать. Уста моя в терзовке привлеку в дух, яко заповеди Твои жила. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Слава Тебе, Богу.